Че, всем привет. Хочу сегодня пообщаться про тормоза на Ладе Гранте, про тормозные колодки, про стояночный тормоз. То, что нужно их регулировать, натяжку делать максимальную натяжку и не позволять свободного хода много ручнику. Смотрите, ситуация такая. Я вот вчера сделал, и это уже какой раз я так убеждаюсь. На днях у меня начали сильно скрипеть колодки. И я чувствую, что у меня ручник уже там 3-4 щелчка, машина начинает клювать при торможении, то есть передок сильнее тормозит, сзади слабее. Передние колодки скрежетать начали, скрипеть. Я даже заехал на шиномонтажку, скинул колесо, посмотреть, все ли нормально там колодки есть. Они там есть. Вот, но это происходит из чего? Из-за перегрузки и перегрева передних тормозов. Когда слабевает ручник, вся нагрузка уходит. Ну, не вся, сзади тоже есть. А часть распределяется наперед. Оно начинает перегружать передние тормоза. Они начинают греться, диски, колодки. Из-за этого неравномерного торможения. Я уже для себя давно сделал, что я делаю регулировку максимально натянутую. То есть при каждом случае, когда я заезжаю на эстакаду, либо даже ради этого на подъемнике надо всегда делать протяжку натяжку стояночного тормоза. Почему? Когда нету натяжки, колодки находятся, они сжимаются по силе пружины от барабана. Сжимают цилиндр, из цилиндра жидкость выталкивается обратно в главный цилиндр. И когда вы тормозите, нажимая на педаль тормоза, передние они поджаты, они начинают схватывать, а сзади, чтобы тормозам начать тормозить, им приходится вот этот преодолеть, у вас становится длиннее педаль, ход педали больше из-за того, что там они не поджаты. А поджатие, тут как бы такой регулировки на машинах бывает, разводятся колодки, то есть там эксцентриками или механизм, который поддерживает эту колодку. Здесь этого нету. Это происходит за счет регулировки стояночного тормоза. Что это дает? Оно более равномерно тормоза тормозят. Вот тормоз сидит, блядь, тормозит. Более равномерно усилие более равномерно распределяется усилия. И это вообще вот как пример, просто вы пошли в поход там вчетвером, 4 человека, было у вас по 20 килограмм у всех, потом в какой-то момент взяли, двоим дали 10 килограмм, с одних сняли, на других накинули, вот и они идут, пыхтят, кряхтят, потеют, потому что 30 килограмм, а эти сзади налегке идут и как бы и особо не устают. И также с колодками. Передние начинают изнашиваться, диски начинают перегреваться, биение начинается. Задние колодки вообще не изнашиваются. Некоторые люди там по 100, по 200, 100 тысяч это не ходят, эти барабанные тормоза. У некоторых колодки по 200 тысяч ходят сзади, потому что они не тормозят. А передние они ушатывают диски, колодки постоянно меняют. Это у них идет как расходник такой. Вот, поэтому надо регулировать, подтягивать ручник, все, машина становится, торможение более ровное, машина не клюет. Я не знаю, как это отображается в обычной езде, но она тоже более собранная становится. Машина едет как бы плотнее, лучше с дороги. Как-то, видимо, за счет тросов, то, что они натянуты, какой-то меньше ход дает, что ли. Потому что тоже по ямам я заметил, по ямам поездишь, по перевалам, которые диагональные вот такие, с кем-то тяжелым сзади. После этого тоже ручник вытягивается. Ну, мне так показалось. Как-то, видимо, трос ручника тоже как-то поддерживает, подтягивает этот задний мост, что ли. Я не знаю, как это. Мне такое ощущение сложилось. Вот. И по тормозам еще следующий момент хочу отметить. Вот я регулировку сделал, у меня меньше стали они скрипеть. Они сегодня даже начала проездил, я думал, перестали вообще скрипеть. Нет, они сейчас нагрелись, опять начали чуть-чуть подскрипывать. Но не как вчера. Вот это прямо отличается. Машина совершенно другой становится. И другой момент хотел проговорить. Троса ручника на этой модели вот 25 года
троса ручника закреплены пластиковыми такими кронштейнами. Они у меня уже оба отломались. Вот пробег сейчас 19 тысяч, но первый правый трос отломался еще до 10 тысяч километров. Второй уже на 15 тысяч я ехал на ТОшку, там тоже уже отвалилось. И приехал на ТО, там даже не про гарантию вопрос стоит. Они, ТТС, Вавио, Лада, не могут мне продать эти кронштейны, я их не могу купить. На Озоне они есть, они стоят 700 рублей, 650, 700 рублей давайте будем считать. 700 рублей кронштейн. И тут каждые 10 тысяч километров, получается, я этот кронштейн должен менять по 700 рублей. Заехать на подъеме, где-то это закрепить. Ну ладно, там 1400, 1500 отдавать. В общем, это не мой вариант. Я езжу много, я 10 тысяч планирую наезжать в месяц. И каждый месяц подушки на какие-то гребаные кронштейны выкидывать я не собираюсь. Вот, я поэтому пошел по другому пути. Я купил скобы в Леруашке, ну, это там крепление электрики, проводов или что-то такое. Вот, с правой стороны прикрутил, а кронштейн сперва просто стяжками закрепил, поездил, они у меня не оторвались, я проехал, получается, 1000 километров, 300 километров в день, неделю я проездил, сколько, 1200, 1500, может 1200, 1500 проехал на этой конструкции. В общем, ничего не оторвалось, все держится. Единственное, мне не нравилось, скрипело. И слышал я вот этот стяжка, когда об эту скобу, металлический, вот это как струны звук. Я эту дальше в ролике будет все с подъемника, как я регулирую ручник и как натягиваю как скобу, короче. В общем, я эту скобу решил заизолировать от стяжки, которая держит трос ручника. Просто скобу обжал, обнял стяжками. То есть она в пластике теперь у меня, эта скоба. И сверху уже стяжкой закрепил трос ручника. Все, сейчас шума нет, никакого звука, скрипа такого. Все нормально. Левую сторону тоже так же хотел закрепить, но из-за своего распиздяйства потерял эти скобы на эстакаде. Потом нашел. Но я закрепил по-другому. Там идет магистраль защиты топливопровода. В общем, я там за нее закрепил, зацепил. Вроде езжу нормально, второй день, ничего страшного, ничего не происходит, не шумит, не гремит. Главное, троса снизу не свисают и не болтаются. По поводу ручника, регулировки ручника, как регулировать? Вот мое мнение такое. Потому что не каждый механик, мастера приемки начинают вот эту ерунду, там 3 щелчка достаточно, нормально, короче, еще рано регулировать. А рано когда? Вот я проеду 2 дня, и она у меня, просто про ТОшки будем говорить. Вот приезжаешь на ТО, да, вот я сейчас приехал на 15 тысячах, он у меня такой, там, 2 щелчка было где-то примерно. Он слабенький, короче. Вот подтяните его до максимума на ТО. Это к любой машине, к любому ремонту и обслуживанию. Там ждать какого-то до следующего ТО. Потяните сейчас, сделайте вот эту регулировку. Я до следующего ТО вот этот межсервисный интервал проезжу без заезда в сервис. Нет, типа, сейчас еще нормально. А я потом выезжаю, езжу 5000 километров, и он у меня вообще отвисший, и мне надо ехать. И вот у меня так и получилось. Я вот, когда на ТОшку заезжал, оно типа более-менее. И вот сейчас на 20 тысячах я уже, мне стало некомфортно, вот из-за закрепили колодки, появился этот большой слишком свободный ход. Я заехал на регулировку, поехал на эстакаду сам регулировать этот ручник. Хотя они могли сделать это, предложить без проблем вообще. Я, может быть, если они адекватные денег попросили бы, но это там дорого. Мне кажется, я не согласился. Вот. Когда заезжаете в ТОшку, регулируйте ручник сразу же, подтягивайте. А как подтягивать? В общем, на подъемнике, если это делать, просто затягивается до тех пор, пока колесо не перестанет крутиться. Все, оно перестало крутиться, чуть-чуть ослабеваете, все, и контрагаете. Ослабеваете, оно начинает крутиться, и контрагаете. Все, никакими там щелчками или еще чем-то не надо проверять. Надо по максимуму, чтобы колодка была поджата к барабану. Следующим. На яме. Вот на яме или на эстакаде, как я регулировал, просто включаете передачу, ручник опущенный, отпущенный, не опущенный, отпущенный. Вы начинаете машину туда-сюда катать и дотягиваете, пока она не начнет туго ходить. Тоже чуть-чуть отпускаете и
контрогаете, все, и ездите, наслаждаетесь. Машина становится более такая собранная, лучше тормозит равномерно. Все. Кайфовать начинаешь от машины, от Лады даже. Вот. Потом, зимой примерзает ручник. Конечно, у вас вот так ручник задран, у вас там куча воды может собираться в этом тормозном барабане, он все равно там какой-то износ есть, канавка, там собирается, как в чашке вода. Если вы едете, и у вас только передние тормозят, задними не тормозит, и оно там замерзает потом. То есть, но если у вас ручник расслабленный, все равно с мойки выезжайте чуть-чуть ручником так во время движения потяните, оно там выплескается за счет того, что колодка прижалась, вода вся это подсушится, там 500 метров так чуть-чуть подтянутым ручником проедете, и ничего у вас не будет примерзать. Но если трасса, там как бы могут и трасса еще замерзать, но мы будем обсуждать то, что в барабане замерзают колодки. Вот. Такие вот мысли у меня. Напишите в комментариях, что думаете. Давно ли регулировали ручник вы свой? Стояночный тормоз. Так что советую. Дальше в видео посмотрите, как я закрепил троса и как регулировал ручник. Всем пока, лайк, подписка. Все, спасибо. Попробуем заменить этот пластиковый пистон металлической скобой и стяжкой. Прикручиваем ее к кузову. Посмотрим, сколько так проездит. Крепила, неделю проездил. Вроде крепится, нет, не отваливается. Чуть-чуть есть скрип от этой. Вот этот звук. Ну, сейчас мы будем с другой стороны также крепить. Сейчас вот это отрежем и по-другому немножко сделаем. Короче, вот так вот изолировал от краев пластины, чтобы острые не перетерли стяжки. И стяжкой вот так тянешь стяжечку. Закрепил. Сейчас будем сюда вот ставить. Просто натягивается. Вот здесь вот гайка, вот эти болты. Сбивается здесь на 13, головка длинная только. Протягивается и проверить можно, заторможены у нас колеса или нет. Просто покатав. Видите, она катается, значит нормально все. Не перетянуто. Короче, поставил масляный фильтр. Ливный. И вот он. Но не я ставил, а в ТОшку, когда делал в дилеры. Либо они плохо посадочное протерли, то ли оно не совсем хороший фильтр резинка. Вот такой вот капельки капают. Но уровень держится, пока вроде какой-то такой течи нет. Осталось 2000 до замены уже. Да еще так на этом фильтре ничего менять не буду. Ну что, вот так вот. Вот так вот. Такой вот крепеж получился у меня. Блять, скобу эти. Видимо, на даче оставил, забыл их там. Ой, что такое? Трется об что-то. Вот так вот стяжки прикрепил к этому корпусу. Посмотрим, будет стучать, не будет стучать. Если будет стучать, чуть просто сюда положить какую-нибудь резинку, губку. И все. Так, здесь мы так закрепили, здесь вот так закрепили. Все, поездим, понаблюдаем.